1974 году на экраны вышел фильм «Зеркало», который произвел совершенно ошеломляющее впечатление. И шел он на фоне стихов Арсения Тарковского. Когда Тарковский в 25 году приехал в Москву, Марина Цветаева 3 года как была уже в Чехии. Он увлекался поэзией Серебряного века, преклонялся перед талантом Марины Цветаевой, и когда она вернулась в 1939 году, просил переводчицу, знакомую с Мариной Цветаевой, представить свои переводы ей. И когда она их прочла, она была настолько покорена ими, что позвонила Арсению Тарковскому и просила прийти, послушать ее стихи. Так они познакомились. Когда Марина Цветаева вернулась в 1939 году, и когда арестовали ее дочь, а вскоре мужа, вокруг нее образовался вакуум. Знакомые боялись контактировать с белогвардейкой, матерью врагов народа, матерью и женой. Их нельзя было осуждать, надо было жить в ту эпоху, чтобы понять их. Они боялись за себя, за свою жизнь. И вот когда появился Арсений Тарковский, возможно, это была соломинка, за которую она могла ухватиться, чтобы остаться в этой жизни. Они были дружны первое время очень. Марина показывала ему в Москве свои любимые места, они бродили часами, читали друг другу стихи. Разница в возрасте 15 лет сказалась, и кроме того, Арсений Тарковский был женат недавно 2-й раз, у него были 2 детей, падчерица, и он решил эти отношения несколько уредить. И вот однажды состоялась литературная книжная выставка в Союзе писателей, где было много писателей, была Марина, и туда пришел Арсений Тарковский с женой. И когда он увидел Марину, он, не поздоровавшись с ней, повернулся и ушел в другую сторону. А потом тоже в кругу знакомых, где была Марина, прочел стихотворение, которое он написал в память дорогих, ушедших из жизни людей. Стол накрыт на 6, роза да хрусталь, а в глазах гостей моих горе да печаль. И со мною мой отец, и со мною брат. Час проходит, наконец у дверей стучат. Как 17 лет назад холодна рука, и немодные шуршат синие шелка, и вино поет из тьмы, и звенит стекло. Как тебя любили мы, сколько лет прошло. Улыбнется мне отец, брат нальет вина. Брат нальет вина. Забываю. В общем, это стихотворение слышала Марина. Она написала ответ
6 марта 1941 года, за полгода до своей кончины. Последнее стихотворение. Но не прочла его. Тарковский узнал о ее трагической смерти вскоре после того, как это произошло. Как он жил с этим, трудно сказать. Но потом, когда он прочел ответ в 1948 году, напечатанный в журнале, его друзья спросили, какое впечатление на него произвел ответ Марины. Он сказал: катарсис. И кроме того, он пережил очень много, потерял ногу во время войны, трагически, совершенно глупо. И кому-то он сказал: это мне за Марину. Эпиграф. Я стол накрыл на 6. Все повторяю первый стих, и все переправляю слово. Ты стол накрыл на 6, ты одного забыл, 7. Не весело вам в 6, на лицах дождевые струи. Как мог ты за таким столом 7 позабыть, 7? Не весело, но твоим гостям бездействует графин хрустальный. Печально им, печален сам, непозванная всех печальней. Не весело и не светло. Ах, не едите и не пьете! Как мог ты позабыть число? Как мог ты ошибиться в счете? Как мог, как смел ты не понять, что 6, 2 брата, 3 ты женой, отец и мать, есть 7, раз я на свете. Ты стол накрыл на 6, но 6 мир не вымер. Чем пугалом среди живых быть призраком хочу с твоими, своими. Робкая, как вор, о, ни души не задевая, за непоставленный прибор сажусь незваная, 7. Раз опрокинула стакан, и все, что жаждало пролиться, вся соль из глаз, вся кровь из ран со скатерти на половице. А гроба нет, разлуки нет, стол расколдован, дом разбожен, как смерть на свадебный обед, я жизнь, пришедшая на ужин. Никто, ни сын, ни муж, ни брат, ни друг, и все же укоряю, ты, стол, накрывший наших душ, меня, не посадивший с краю. Нашей жизни, бытия. Прощайте, любимые, все мы уходим к той вечной, ногой, неприкрытой свободе, к росткам, что щекочет весеннюю землю, к деревьям, что звездам магическим внемлют. Все мы очень хрупки и временны только, лишь Бог знает, сколько отмерено, сколько любви и печали, сомнений, кручины, но все это бренно, все будет в пучине звезд вечности, тьмы или тонкого света,
Ловите лучи златотканного лета, живите сейчас этим счастьем и мигом. И мира читайте, заветную книгу. Прощайте, любимые. Встретимся с вами, где дуб пышногривый шуршит временами, где все равнолики и все равнозначны пред Богом и смертью, решившим задачу из формул, из скобок, нулей, многоточий. Мы встретимся, знайте, там встретимся точно. С мужем и моя семья моих детей мы счастливы, что у нас есть возможность прийти вот на такой цветаевский костер. И уже мы ходим на этот цветаевский костер 15 лет. И если вы здесь сидите и видите, и понимаете, но это разве не чудо? Встреча таких людей. Пожалуйста, Амочка, я ее столько лет слышу, вижу. Я не могу не сказать. Полиночка, ой, прошу прощения. Полиночка, прошу прощения. Вы знаете, я заволновалась, и я же вас прекрасно знаю. Я прошу прощения. Вот, пожалуйста. Ниночка. Вы посмотрите, эта женщина прекрасная. Сколько лет она аккомпанировала, сколько она играла. Как Сильва пришла к нам сюда. Вы посмотрите, какая это талантливая женщина. С какими стихами, с какими организаторскими способностями. И спасибо, что она вот нас собирает ежегодно, творческих, людей любящих и не творческих, но которые приходят сюда. Вы понимаете, приходят по велению души. Многие вот здесь ушли, но вы видели, какие-то талантливые люди. И Александр, и, пожалуйста, вот здесь, и Галочка, и Любочка. Вы посмотрите, какие люди собираются здесь. И молодежь. И здесь молодежь какая пришла. Да, чему мы очень рады. А какая у нас Эльвира Восконян пришла. Вы знаете, самое интересное, что многим людям я рассказала о нашем центре. И многие люди пришли, вот так сказать, ну посмотрим, знаете, с таким скептицизмом. И потом они здесь остались, и они благодарны тем людям, которые организовали, и которые Яков Полиский, насколько я знаю, организовал первый. И сейчас Адольф Зильберштейн продолжает. Вы знаете, это большое счастье, что у нас есть место, куда мы можем душой потянуться в эмиграции. Говорила роща золотая березовым веселым языком, и журавли печально пролетая уже не жалеют больше ни о ком. И журавли печально пролетая уже не жалеют больше ни о ком. Не жаль мне лет, растраченных напрасно, не жаль волос сиреневую цвет. В саду горит костер рябины красной, но никого не может он согреть. В саду горит костер рябины красной, но никого не может он согреть. Отговорила роща золотая березовым веселым языком, и журавли
печально пролетая, уже не жалеют больше ни о ком. И журавли печально пролетая, уж не жалеют больше ни о ком. Я благодарна вам. Благодарю Бога. Это разве не чудо? Это чудо. Я не редко. Я благодарна. Я благодарна. Это экспромт. Мы ни разу не репетировали. Низкий вам поклон. Ничего не могу сказать. Это было здорово. Да. Леточка, я хочу сказать два слова. А последнее, вы знаете, я обожаю эту вещь. И пусть она немножко в вас селит, ну как сказать, воли к жизни. Конечно. И мы продолжаем жить. Да. И вот как-то нравится мне эта вещь. Я ее тоже очень люблю петь. И одну, и вторую. Ну вот я первую спела, а теперь вторая. Жалко, что вы ушли, вы тоже мне немножко проиграли. Сили город колдовским каким-то цветом, это значит наступило бабье лето, бабье лето. Это значит наступило бабье лето, бабье лето. Я гуляю до рассвета, самой ветреной из женщин. Я давно искал такую, и не больше, и не меньше. Я давно искал такую, и не больше, и не меньше. Только вот ругает мама, что меня ночами нету, что я слишком часто пьяный бабьим летом, бабьим летом, что я слишком часто пьяный бабьим летом,